суббота, пляж. А у нас рабочий день. Покажем, что у нас и на каком уже этапе. У нас уже готов коридор. По левую, по правую сторону у нас по два люкс-апартамента. Все апартаменты у нас видовые. Для всех 4 апартаментов мы используем 2 слоя гипсокартона. Стены межквартирные. Мы используем слой гипсокартона, шумоизоляционную мембрану, которая делаем напуск наверх и снизу. И ставим еще один слой гипсокартона.